пойдем перекусим? Мне нужно в душ. И в 9 маникюрщица придет. И мамочка твоя будет волноваться. А завтра? Завтра я не могу. Ты же знаешь. Ну все, пока. Пока. Так, сейчас я сделаю Милану сюрприз. Ты что-то забыл? Как ты вошел? Доброе утро. Доброе. Ну что, побольше?
Я еще раз 50 мог, вот только на работу опоздаю. Не знал, что вы в тренажерку ходите. Ну, конечно. Вы же здесь первый раз. А я тоже опаздываю на тренировку по джиу-джитсу. Джиу-джитсу? За последние сутки здесь побывало трое. Молодой парень примерно 20 лет и двое мужчин среднего возраста. Один из них имеет дело с цементом. Строитель? Возможно. Что еще? Второй человек состоятельный, пользуется дорогой мужской косметикой. Не в этом смысле. Незадолго до прихода сюда у него был контакт с женщиной. Часто бывает на рыбалке. А парень? Парень. У него был секс с убитой. Товарищ полковник. Вот. Лигачева Алена. Студентка второго курса университета экономики и права. Откуда у студентки деньги на такую квартиру? Выясни, кому она принадлежит, и найди родителей убитой. Да, Максим. И узнай, когда у нас тренировки по джиу-джитсу. Хорошо. Алена девушка скромная, воспитанная, учится на контракте. Обучение дорогое? Да. Мы же престижный вуз. Высшего уровня аккредитации. Мы входим в 100 лучших университетов страны. Понятно. Но расскажите лучше, с кем дружила Алена? С кем дружила? А почему вас это интересует? С Аленой что-то случилось? Ее убили. Убили? Не может быть. За что? Это мы и пытаемся выяснить, и поэтому с кем дружила Алена? С кем дружил? Пожалуй, так сразу и не вспомнишь. Ну, может быть, у нее был молодой человек? Вам об этом лучше поговорить с Наташей Гапоновой, старостой курса. А как ее найти? В общежитии. Сегодня суббота, и все иногородние студенты разъехались. В понедельник в 9 утра она будет на занятиях. Ясно. И у меня к вам убедительная просьба. Пока о смерти Алены никому не рассказывать, это в интересах следствия. Да, конечно. Спасибо. До свидания. Сон тревожный, Тревожный. ночные кошмары. Днем чувство тревоги, подавленность, плаксивость. Да. Вы обязательно выздоровеете. Симптомы уйдут. Главное – продолжать лечение. И покой. Покой. В чем дело? Что вы себе позволяете? Вы принимаете лекарства? Да, принимаю. А почему вы спрашиваете?
Что в них такого особенного? Отдыхайте. Я зайду позже. Я хочу, чтобы мне вернули мой телефон. Я подумаю. Постойте. Верните мне мой телефон! Этого не может быть. Алена в общежитии жила. Да и не могла она снимать дорогую квартиру. У нее никогда таких денег не было, и у нас тем более. А кто оплачивал ее обучение? Государство. Она же на бюджете учится. Училась. Вы работаете на стройке? Нет, я работаю в районном архиве. От вас пахнет цементом. А, так я у себя в сарае кирпич кладу. Максим, вы сейчас пройдете с нашим сотрудником и заполните кое-какие документы. Да. Максим, заполните форму номер 8. Хорошо, пройдемте со мной. А вы останьтесь. Итак, что вы делали в квартире Алены в день убийства? Я за деньгами заезжал. Какими деньгами? Понимаете, Алена каждый месяц нам помогала материально. Галя об этом ничего не знает, но поймите, у меня очень маленькая зарплата. И А у Алены откуда такие деньги? я вас очень прошу, только Гале об этом не говорите. Алена работала стриптизершей. И как давно? У нас в городишке 3 училища и 1 швейная фабрика. Алена хотела другой жизни. На бюджет она не поступила и нам ничего не сказала. Про стрип-клуб я случайно узнал. Ей кто-нибудь угрожал из сотрудников или клиентов клуба? Нет, об этом она не рассказывала. А как называется клуб? «Звезда». Где вы были вчера с 19 до 24:00? Я же сказал, я у себя в сарае кладу кирпич. И кто может это подтвердить? Галя. Она вечером была дома. Хорошо, вы свободны? Спасибо. А я знаю, где ты проведешь сегодняшний вечер. И где, интересно? В царстве порока, продажной любви и падших женщин. То есть у тебя дома? Нет. Есть еще другие царства. Жениться тебе пора. It's been so long, but you found me. I'll never fight for you. Foolish inside of you. Trap the future just to have river dripping on my way. If I
Привет. Привет. Классный танец. Спасибо. Угостишь? Жень, меня Маргарита. Я Вика. Виктор. Как официально. Первый раз? Друзья посоветовали, говорят, тут девушка одна здорово танцует. Алена, темненькая такая. Знаешь ее? Во-первых, не Алена, а Илона. А во-вторых, я танцую намного лучше. А где мы наедине поговорить можем? А то шумно. Нет проблем. Заказывай приватный танец. Вы уверены, что она принимает таблетки? Ну, я всегда контролирую это лично. Странно. Она давно должна была быть в отключке. Здесь что-то не так. Ого. Садись. Предупреждаю сразу. Я только танцую. All be nice that we have been so elusive. Like the shadows disappear in the end and Илона часто работает в клубе? Мы будем отдыхать или про Илону разговаривать? Это она? Да. Вчера ее нашли мертвой в съемной квартире. Так бы сразу и сказал, что ты из полиции. Этого стоило ожидать. Почему? Потому что стриптиз и проституция – это разные вещи. Приезжают из своих деревень с коровьими глазками, с вот такими банками и думают, все, достаточно. А я, между прочим, хореографическое оканчивала. Эти дуры только и умеют, что без разбора на мужиков прыгать. А потом их на квартирах находят. Расскажи мне все, что ты знаешь об Илоне. А почему это я должна тебе что-то рассказывать? Потому что ты уже это делаешь. Двойной код. Илону в клуб Лиза привела. Она ее подруга. Они из одной деревни. Лиза пришла в клуб деньги зарабатывать, а вот Илона такое ощущение, что ради удовольствия. Было в ней что-то такое порочное, что ли, что мужиков притягивает. Илона спала со всеми подряд? Нет, со всеми подряд это Лиза. А вот Илона была поумнее. Находит нового папика, крутит с ним месяц-другой, пока следующего не найдет. А с кем она встречалась в последнее время? Ходит тут один. Как зовут, не знаю. Ну, если увидишь, скажешь? А мне что с этого? Женюсь на тебе. Вот еще. На твою зарплату будем жить? Ладно, сообщу.
Мы закончили. Шампанское на меня запиши. С вас за часик. Подожди, какой часик? Мы здесь 15 минут сидим. У нас минимум за час. Или мы отказываемся платить. Хорошо, выпишите квитанцию. И шампанское на меня. Полковник Лебедев, что нового в расследовании убийства Алены Лигачевой? Пока ничего. Проводим оперативно-розыскные мероприятия. Вот-вот. Как раз об этом я хотел с тобой поговорить. В нашу бухгалтерию поступил какой-то странный отчет. Приватный танец – 1 час. 1 бутылка шампанского стоимостью ноутбука. И входной билет в стрип-клуб «Звезда». Время входа 22:50. Нерабочее время. Как это понимать? Оперативно-розыскные мероприятия. Работал под прикрытием. Так вот, Лебедев, стоимость этих мероприятий я вычту из твоей зарплаты. И чтобы впредь я не получал таких квитанций в отчетах о проделанной работе. Ясно? Ясно. Разрешите идти? Идите. Стрип-клуб «Звезда». Ну и сцены. Товарищ полковник, пришел хозяин квартиры, которую снимала Лигачева. Хорошо. А ты, Максим, узнай все о некой Лизе Аксеновой, стриптизерши и подруге Алены. Да, и закажи пиццу. Так вам же… Да. Ну, тогда с кукурузкой. Отличная идея, я угощаю. Здравствуйте. Добрый день. Как долго вы сдавали квартиру Лигачевой? 3 месяца. И как часто приходили в эту квартиру? Ну, раз в месяц, когда я забирал деньги у Алены. Вы видели кого-нибудь из посторонних? Нет. Нет, Алена всегда была одна. Да, на тонком тесте. Балык, солями. Колбаски. Охотничьи колбаски. И еще диетическую, с кукурузой. Кроме вас, у кого еще есть ключи от этой квартиры? Ну, только у Алены, и все. Я каждый раз меняю замок после очередных квартиросъемщиков. Борис Андреевич, когда вы последний раз видели Алену? В пятницу утром, когда забирал деньги. А где вы были вечером того же дня? Ну, я был за городом, ездил на рыбалку. И кто может это подтвердить? Но, к сожалению, никто. Я всегда рыбачу один. О рыбалке на время придется забыть. До окончания расследования я попрошу вас не покидать город. Да. До свидания. Я понимаю. До свидания. И почему ты его отпустил? Ведь у него нет алиби. У него нет мотива. А алиби нет у 80% подозреваемых. Что происходит? Еженедельный обход. У меня есть сомнение, что вы выполняете все мои назначения. С сегодняшнего дня я перевожу вас на инъекции. Я отказываюсь принимать какие-либо препараты. Верните мне мой телефон. Пустите меня. Пустите меня! Верните мне мой телефон! Пустите меня, верните мне мой телефон!
Мне этот Сережа сразу не понравился. Это он только с виду такой паинька. А как долго он встречался с Аленой? Ну, где-то полгода. Она на него запала сразу, как только увидела. Ну, конечно, он такой смазливый. Только о нем и говорила. Сережа то, Сережа сё. А конфликты у них были? Был один. Неделю назад в столовой. Я его таким бешеным еще никогда не видела. Так кричал на нее, шлюхой называл. Говорил, что убьет. А до этого все так хорошо было. Тёмки-бомки, за ручки ходили. Я ее сразу предупреждала. Но она мне не верила. Она ему изменяла? Да вы что? Я бы сразу узнала. Мы ж с ней лучшие подруги. Здесь его группа. Вот он. Когда последний раз вы видели Алену? В четверг на занятиях. А разве вы не были у нее дома в пятницу, в день убийства? Нет. По данным экспертизы, за полчаса до смерти Алена занималась сексом. В ее теле была обнаружена сперма, и я уверен, что ее образцы совпадут с твоими. Предлагаю тебе во всем сознаться. Я не убивал Алену. Да, я был у нее дома вечером, но я не убивал. У вас был секс? Да. И что было потом? Потом я предложил пойти куда-нибудь перекусить. Она не захотела, я ушел, все. Ты понимаешь, что у тебя нет алиби? Куда ты дел пистолет? Да какой пистолет? Как я мог ее убить? Я любил ее. По показаниям старосты группы Натальи Гапоновой, неделю назад ты угрожал убить Алену. Хочешь, я тебе расскажу, как все было? Ты узнал, что Алена работает в стрип-клубе, изменяет тебя. И ты убил ее из ревности. Да, я узнал. Из-за этого мы поссорились. Но она не изменяла мне. Это неправда. Она работала в стрип-клубе, чтобы оплатить учебу. Все. Она просто танцевала, понимаете? Она не изменяла мне. Не изменяла. Не похож он на убийцу. У него есть мотив. Максим, информация по Лизе есть? Да. Вот. Дома она не появляется уже 2 дня. Телефон отключен. Симпатичная. Тебе не предлагаю. Спасибо. Холодная она еще вкуснее. И кукурузка хрустит. Хрустит не кукурузка, а Е509, хлористый кальций. Его добавляют в консервированные огурцы и кукурузку для усиления хруста. Кстати, а почему ты решил, что убийца кто-то из этих троих? Ну, ты сам сказал, в квартире было 3, мы всех нашли. Не в квартире, а в спальне. В спальню убийца мог и не заходить. А в ванной и в коридоре была вода, и запахов не было. Приятного аппетита. Да. Спасибо, я понял.
Где он? Был за этим столиком. Он мог уйти? Нет, только что был. Вон он. Как интересно. Вам придется ответить мне на пару вопросов. Милая, я ненадолго. Да, я сдавал ей квартиру в обмен на секс. Ее это устраивало, меня тоже. Почему вы скрыли это от следствия? Ну, я не знал, что я должен рассказывать о своей личной жизни. За что вы убили Алену? Я никого не убивал. И потом, у вас нет доказательств? Вы не имели права начинать допрос моего подзащитного без меня. Я протестую. Николай Дмитриевич, все в порядке. Мой подзащитный не виновен, и я сейчас это докажу. В котором часу было совершено убийство госпожи Лигачевой? Между 20 и 23 часами. Превосходно. Именно в это время мой клиент совершил правонарушение. Правда, в другом месте, и, слава богу, без жертв. Мой клиент во время совершения убийства госпожи Лигачевой находился на трассе в 120 километрах от города. Он спешил, превысил скорость, что и запечатлели камеры фиксации нарушений ПДД. Моему клиенту был выписан штраф, и он непременно его оплатит, как только вы его отпустите, то есть сейчас. Ее состояние стабильное, но положительная динамика очень незначительная. Поэтому лечение может затянуться. Извините, я обязан задать вам вопрос. Готовы ли вы и дальше оплачивать ее пребывание в нашем центре? Дело не в деньгах. Почему ей не становится лучше? Видите ли, последняя встреча с вами спровоцировала обострение посттравматического синдрома. Вам пока лучше воздержаться от встреч с ней. Только так мы сможем вытащить ее из этого состояния. Тело сильно обезображено, но на неповрежденных участках кожи я обнаружила следы пыток. А когда наступила смерть? Сложно сказать. 4-5 дней назад. Значит, Лизу убили примерно тогда же, когда и Илону. Ну что? Кругом вода. Запахов нет. Товарищ полковник! Узнаешь? Это мой жетон.
А где вы его нашли? Кто это? Красивая была девушка, правда? Пока ее тело не обглодали раки. Зачем вы мне это показываете? Я не знаю эту девушку. Как ты ее не знаешь? Это Лиза. Лучшая подруга Алены. Я не знаю никакую Лизу. Ее убили в тот же вечер, что и Алена. Убийца на месте преступления обронил вот этот жетон. Хорошо. Я вам все расскажу. Пожалуйста, поверьте мне. Внимательно слушай. Я забыл этот жетон у Алены. В тот вечер, когда ее убили. Я вспомнил это по дороге домой. Вернулся. Дверь была открыта. Я зашел в квартиру. Позвал Алену. Она не ответила. Услышал шум воды. Заглянул в ванну. Увидел Алену. Мертвую. Я испугался и убежал. Не убедил. Пиши чистосердечно. Да я не убивал никого! Понимаете, я не убивал! Я не убивал. Извращенец. Чего? Он ей не родной отец. Мы поженились, когда Аленочке 2 года было. Я должна была догадаться. Я же видела, с Аленой что-то не то. Где-то в 12 лет она сильно изменилась. Взрослая какая-то стала. Мужчинами начала интересоваться. Это он ее убил, тварь. Вы же утверждали, что ваш муж в день убийства Алены был дома. Клал кирпич в сарае. Я видела только свет из сарая. А был ли он там, я не знаю. Это я виновата.
Не доглядела. Не доглядела. Когда вы впервые вступили в интимную связь с вашей несовершеннолетней падчерицей? 7 лет тому назад. Как долго это продолжалось? Ну, когда Алена поступила в университет и уехала в город, все закончилось. Где вы были вечер убийства Алены? Здесь я кирпич клал. Ваша супруга это не подтверждает. Послушайте, я не убивал Алену. Я любил ее. Это была страсть. Понимаете, взаимная страсть. Я не насильник. Она сама этого хотела. Ну, это как Лолита, понимаете? Куда вы дели пистолет? Вы не верите мне. Вы мне не верите. Что это? А как вы это нашли? Что это? Я не знаю, несколько дней тому назад Алена дала мне, чтобы я это спрятал. Максим, принеси ноутбук. Несколько дней назад вы держали ее в руках вчера. Что на флешке? Там видео. Так, сейчас я сделаю милому сюрприз. Это мое место! Мое! И что это значит? Алена и Борис были на вечеринке у него на даче. Он пошел рыбачить на свой частный пруд. Там наткнулся на браконьера, который ловил рыбу электроудочкой. Борис психанул и убил рыбака. А Алена сняла это все случайно на мобильный телефон. А потом решила шантажировать Бориса. С помощью Лизы? Да. Чтобы Борис не догадался, кто сделал записи. На вечеринке было много гостей. Но в кадре лицо Алены. Она смонтировала видео, вырезав себя и свой голос. А полный вариант записи отдала мне, чтобы я спрятал. Почему после смерти Алены вы не передали эту запись нам? Я испугался. Алену все равно не вернешь. А у Бориса огромные связи. Да? Гена, что-нибудь нашел? Пока нет. Лица не видно. Проверь другие камеры с этой трассы. Сразу звони. Будь на месте Бориса какой-нибудь слюнтяй, все у девчонок могло бы получиться. Но Борис вместо того, чтобы платить деньги, видимо, пытал Лизу, и она все рассказала. А жетон Сергея? Скорее всего, Борис взял его из квартиры Алены и подбросил к трупу Лизы. Как опытный рыбак, он знал, что воду из-за пруда сольют и труп обнаружат. Ух ты. Значит, дело закрыто? Не все так просто. На момент убийства Алены у Бориса есть алиби. И либо он нанял кого-то, чтобы убить Алену, либо
С Альбой что-то не так. Да. Слушаю. Товарищ полковник, это адвокат. Что? За рулем машины адвокат. Какая прелесть. Вот как нужно создавать алиби. Проходите. Вы свободны. Туда нельзя! Спокойно. Спокойно. Не понял.
твою мать.